Янукович сбежал, но его схемы пригодились и продолжают работать в нынешней власти. В Верховной Раде коалицию решили формировать за счет тушек. Чтобы создать парламентское большинство, на помощь пришли внефракционные депутаты. Сразу несколько нардепов написали заявление о вхождении в парламентскую фракцию блока Петра Порошенко. А до этого полетели головы неугодных депутатов. Сегодня коалиция в парламенте уже есть. за рахунок цих тушок чи євротушок, як зараз кажуть, коаліція ця є десь 230-235 голосів цих Є все одно ця коаліція буде дуже слабкою. Многим журналистам и нардепам это, конечно же, напомнило 2010 год, когда Янукович формировал большинство именно за счет вхождения в коалицию отдельных депутатов, а не только фракций. Тогда это и помогло ему узурпировать власть в Украине. Секретные материалы заглянули в закулисье Верховной Рады и выяснили, что же выйдет из этого хрупкого большинства. И вообще, сколько заплатили перебежчикам. Смотрите далее. На Майдане они стояли вместе, лицом к лицу. Теперь стоят спиной к спине и перетягивают жребий власти. После революции достоинства блок Петра Порошенко стал победителем на парламентских выборах. Вместе с ним в правящую коалицию в Верховной Раде вошли Народный фронт, Самопомощь, Батькивщина Юлии Тимошенко и радикалы Олега Ляшка. Правда, спустя два года из-за неэффективных реформ и коррупционных скандалов правящего большинства их рейтинг катастрофически упал. Те, кто были поумнее, решили уйти. Все партии колышней коалиции Европейской Украины преследуют разные цели. Батьківщина і самопоміч грають на дострокові парламентські вибори. Регулярно саботують будь-які рішення, будь-які домовленості в останній момент висуваючи все більше і більше неприйнятних абсолютно вимог. А ті, кому потрібно залишити за собою саме хлебні міста, вирішили договариваться. Це було потрібно для того, щоб сформувати коаліцію. Ви знаєте, що коаліція формируется из депутатських фракцій і сформувати коаліцію на двох блок Петра Порошенко і народний фронт. Поскольку голосов реально не хватает, 226 нет, они начинают подкупать депутатов и набирать, добирать каких-то других депутатов, которые вышли из других фракций. Новый член фракции БПП. После того как глава батькивщины Юлия Тимошенко и радикалы выдвинули слишком высокие требования для вхождения в коалицию, политсилы президента и премьера вспомнили о старом добром методе вербовки тушек из числа внефракционных депутатов. это тушки. То, есть это практика уряду Януковича, когда был сформирован однопартийный большинство в парламенте фактично. Необхідно було дещо зміцнювати позицію, оскільки голосів дуже часто не вистачало. Тому займалися як у футболі перекупкою гравців. Тобто, в цьому плані наші фінансово-промислові групи мислять такими спортивними категоріями. Щоб отримати большинство, фракція БПП переманіла в свої ряди три депутатів. І збраних по спискам самопомощі всіх цих депутатів вони бо виходили, бо їх виключали з фракції за те, що вони не голосували в унісон з фракцією, чи то за питання о призначення генерального прокурора, чи то за інші питання в свій час. Е, і, і тому о, це конфлікт особистих інтересів з позицією політичної сили. Первой во фракцію вошла Ірина Суслова. Говорят, что головокружительный карьерный взлет 27-летней девушки стал возможен благодаря Дмитрию Войцеху, депутату Ирпенского горсовета, который после непродолжительных встреч и собеседований оформил ее своей помощницей. Я провел уже очень много встреч и активно их э, провожу. Именно по его квоте Ирина Суслова попала в проходной список самопомощи. Еще будучи депутатом от самопомощи, она голосовала за нужные блоку Петра Порошенко законы. После поддержки Шокина на голосовании за пост генпрокурора ее с позором исключили из фракции. И при первой удобной возможности она отозвалась на клич БПП. Для того, чтобы можно было сберегти, сберегти сегодняшнюю ситуацию в Украине. Вслед за ней к БПП быстро примкнули и бывшие коллеги по самопомощи Павел Кишкарь и Виктор Кривенко не Имя Кривенко связывают с киевским миллиардером, экс-нардепом от партии регионов Василием Хмельницким. Якобы он является лоббистом олигарха в парламенте. Чтобы было прибыльно создать условия. Сегодня негласно в кулуарах называют разные суммы, которые приглашенные депутаты получают из других политсил. Активно циркулирует информация, что эти депутаты получили там от 1 до 5 миллионов долларов. Експерти утверждають, що нинішня власть наступає на ті ж граблі, що їхні предшественники. Ця коаліція з самого начала була просто хронічно хворою на кризу довіри. Всі ключові питання, які розглядалися цією коаліцією, попередню коаліцію, вони розглядалися в конфлікті і не було консенсусу. Два закони про державний бюджет, конституційні зміни, закони МВФ безліч питань, які призвудили навіть до відвертого протистояння. Для страны, которая пережила Майдан, сформированная таким образом коалиция дискредитируется моментально. Кроме того, она говорит про глубокий кризис в парламенте, который имеет все шансы закончить свою работу досрочно.